Не весь храп страшен, но если человек просыпается разбитым, сколько бы он ни спал, он не выспавшийся, если при этом есть еще избыточная масса тела, вот это состояние, они наиболее опасны. Это называется СОАС, либо синдром обструктивного апноэ сна. Если же наблюдают все перечисленные симптомы, замечают, что есть не просто всхрапывание, есть остановки дыхания. Это повод не затягивать, а обратиться к лору. Смотрим основные моменты, особенности анатомии, и в дальнейшем нужна еще консультация сомнолога. Спит плохо, он не дышит, у него есть остановки дыхания, и это впоследствии имеет тяжелые последствия для организма. Как по выработке гормонов, так по носовому дыханию, так и повышает риск внезапной смерти. Яна Александровна, здравствуйте. Здравствуйте. Яна Александровна, чем страшен храп у взрослых? Храп у взрослых и у детей – это разные храпы. Допустим, у детей это чаще связано с аденоидом, с насморком. У взрослых он может быть вызван другими причинами. Может быть связан с избыточным весом, может быть связан с увеличенными небными миндалинами, гланды, которые настолько увеличены и настолько часто повторяется обострение танзелита, что это уже может приводить и к затруднению дыхания. С увеличенным язычком угля, который можно увидеть в горле, то есть он настолько сильно не спадает, что может западать в положении лежа. Не весь храп страшен, то есть когда это происходит в легкой степени, когда это только мешает окружающим, но не затрудняет жизнь, не влияет на сон пациента, то есть человек просыпается выспавшийся, все хорошо, это тогда можно как-то подкорректировать, пронаблюдать вес, улучшить состояние, этого будет достаточно. Но если человек просыпается разбитым, сколько бы он ни спал, он не выспавшийся, если при этом есть еще избыточная масса тела, вот это состояние, они наиболее опасны. Это называется СОАС, либо синдром обструктивного апноэ сна. С этим лор-органы тоже могут быть связаны. Это связано с перегородкой носа, это связано с увеличенным язычком угля, который может западать. И непосредственно вот это затрудненное дыхание, оно может влиять и на деятельность сердечно-сосудистой системы, и на обмен веществ. То есть это замкнутый круг. То есть человек, допустим, хочет сбросить лишний вес, а не может, потому что он спит плохо, он не дышит, у него есть остановки дыхания, и это впоследствии имеет тяжелые последствия для организма. Как по выработке гормонов, так по носовому дыханию, так и повышает риск внезапной смерти во сне. Звучит очень страшно, особенно ваша последняя фраза. А вот, допустим, храп у людей, у которых нет лишнего веса. Ведь такое довольно часто бывает, что у человека нет лишнего веса, отлично высыпается, но при этом храпит. Да, такое может быть. Чаще всего это особенности анатомии, либо перегородка, либо западение угля язычка. Если уголь удлинен, западает, тогда это решается хирургически уголопластика. Если есть проблемы с носом, с носовым дыханием, тогда есть искривление перегородки носа, тогда нужно делать операцию на перегородку носа. Септопластика называется операция. Допустим, вот если у человека есть храп, лучше сразу идти к врачу и проходить обследование, чтобы понять, что с тобой. Либо же с этим храпом можно жить и не переживать. То есть вот сами последствия от храпа, которые вот вы описывали, насколько они частые? Они есть. Если же человека ничего не беспокоит по тому, что человек высыпается, то это можно планово записаться, экстренности нету. Если же наблюдают все перечисленные симптомы, либо сам человек это осознает, что он не высыпается, ему не хватает, ему тяжело, либо те, кто являются свидетелями, скажем так, этого храпа. Обычно так и бывает. Да, замечают, что есть не просто всхрапывание, есть остановки дыхания. Это повод не затягивать, а обратиться к лору. Смотрим основные моменты, особенности анатомии. И в дальнейшем нужна еще консультация сомнолога для дальнейшей диагностики и решения, нужна ли СИПАП-терапия или не нужна. А вот храп, который возникает с возрастом. Потому что, не знаю, вот я обратила внимание, что вот
не знаю, я была маленькая, у моих родителей никогда не было храпа. Но вот с возрастом он у них появился. Вот как вот это можно объяснить? Это уже тоже какой-то звоночек, что что-то не так и срочно нужно обследоваться, либо это естественно для людей, которые уже в возрасте? Не для всех это естественно. Я думаю, это ослабление мышечного аппарата, лор-органов в том числе. Это может быть набор веса, решается, соответственно, тем, что нужно скинуть лишний вес, и гимнастикой для шеи, для головы. То есть спорт в этой ситуации точно так же полезен, как во всех остальных. Он может просто укрепить и помочь нам избавиться от храпа. Да, при этом, если нет особенностей анатомии лор-органов в виде искривления перегородки носа и в виде провисания язычка овуля. А, допустим, записавшись к врачу, можно получить вот эти упражнения? То есть, допустим, ты пришел к врачу, врач такой, все в порядке, но там у вас ослаблены мышцы. Давайте-ка мы с вами займемся упражнениями для шеи. Их прописывает сам врач или же нужно потом идти куда-то? Я думаю, что здесь лучше обратиться к специалисту в своем профиле. Есть тренеры, которые этим занимаются, здоровьем. И если человек собрался худеть, то здесь имеет смысл обратиться к эндокринологу, проверить, все ли с гормональным фоном хорошо, что применить при питании, а затем добавить уже физнагрузки и спорт по особенностям человека. То есть кто-то может в спортзале силовые делать и кардио, кому-то нужно в группе заниматься, кому-то хватит йоги, а кому-то обязательно нужно именно попотеть, постараться, и это делать лучше с профессионалом, с тренером. А вот прежде чем идти к эндокринологу, нужно приходить к лору? Или можно так просто, ой, мне кажется, я поправилась, пойду к эндокринологу, потому что, возможно, это причина. Или нужно прийти к лору, чтобы врач лор все посмотрел и уже дальше объяснил движение? Я сейчас думаю, как связать эндокринолога, лора, при том, что если, допустим, нет жалобы на лор-органы. А откуда он знает, если у него жалоба? Вот он храпит, да, ну, грубо говоря, и семья такая говорит, да. Ну, сколько можно, ты храпишь, а он-то, ему-то нормально. С храпом, и да. он может и не знать. Да, с храпом имеет смысл обратиться к лор-врачу, а дальше уже лор-врач скорректирует и скажет, нужна ли дополнительная консультация других специалистов или нет. Или здесь чисто лор-проблема. Спасибо вам огромное. До свидания. Пожалуйста. До свидания. До новых встреч.